Протести в Грузії не вщухають, але і не переростають у радикальніші дії. Чи зміниться ситуація після прийняття закону про іноагентів у другому читанні? Говоримо з грузинським політологом Вахтангом Майсеєю. Перше запитання. Я попрошу вас побути трошки кореспондентом на місці, що зараз відбувається в Грузії, чи є ще протестувальники на вулицях, чи вони тільки ввечері протестують і розходяться додому? Як вчора пройшов мітинг, ну, вчора, взагалі, був мітинг студентів і молодіж, так назва покоління Джензі, вийшло проти цього російського закону. Ну, сегодня тоже собираются та же молодежь. И это очень хорошо, потому что именно меня молодежь является главной силой, которая сопротивляется пророссийской политике нынешних властей, и это уже дает много сил, потому что в предыдущем году, тоже в прошлом году, тоже именно молодежь заставила правящий. Круги, свернуть принятие этого так называемого законопроекта. Кстати, вы абсолютно правильно сказали, что этот закон фактически копирует закон Владимира Путина, который он принял в 2022 году. А вот предыдущий закон, который как раз имел то название, которое вы сейчас сказали, о влиянии иностранных агентов, потому что в этот, на сегодняшний день этот закон фактически просто изменили немножко, так сказать. Сейчас называется о распространении влияния, иностранного влияния посредством э, организации. Ну, так, так примерно так называется этот закон. И закон называется «О транспарентности иностранного влияния». Ну, это вот немножко там изменили форму. Если вот э, предыдущий закон, законопроект, фактически был копием того закона, который Путин принял еще в 2016 году, то нынешний, так сказать, законопроект, абсолютно копия уже, того закона, который Путин принял в, 2020, в 2022 году. То есть я вот делал такой интересный анализ, контент-анализ этих документов, и там могу прямо сказать, что абсолютно 5-6 статей первых статей и в том, и в другом документе абсолютно одни и те же. То есть грузинские расисты просто перекопировали один к одному Значит, первые 6 статей этого 2022 года российского закона к своему, так сказать, законопроекту. Самое интересное, там тоже, так сказать, емкости то же самое. То есть если в российском законе, например, 13 статей, то в грузинском 12 статей. То есть понятно, что фактически это копированный закон товарища Путина от 2022 года. Так что сейчас на данном этапе идет такая перманентная, как говорится, перманентные протесты против этого законопроекта, потому что э, грузинская мечта, или как президент Грузии Салома Зурабишвили назвала российской мечтой Грузии, э, значит, она, он собирается, этот э, правящий, так сказать, партия, собирается еще, э, если я ошибаюсь, во вторник или в среду, принять уже во втором чтении, то есть идет рассмотрение на заседании и уже здесь в этот день намечен большой абсолютно громадный медик, чтобы не допустить, чтобы этот законопроект приняли во втором чтении. Как вы знаете, именно в прошлом году как раз во втором чтении правящая партия была вынуждена отозвать этот закон после того, как вся молодежь и вся грузинская общественность встала на ноги и абсолютно заблокировала и потребовала от правящей партии, чтобы этот закон не был принят. То есть фактически сейчас повторяется тот, тот же самый сценарий, и э, то есть сейчас грузинская общественность не должна допустить, чтобы этот законопроект был принят уже во втором чтении, потому что если этот закон законопроект будет будет принят во втором чтении, то потом уже, так сказать, в третьем чтении уже так сказать не имеет никакого значения, потому что третье чтение только имеет чисто технический, так сказать, момент. И потом уже грузинский президент, президент Грузии, должна подписать этот закон, хотя она прямо сказала, что она, она поставит вето на этот законопроект. И потом уже в течение, уже больше, течение 10 дней, уже, так сказать, грузинский парламент опять должен, как говорится, проголосовать за тот же законопроект, чтобы преодолеть значит, принцип вето президента Грузии. И потом уже этот закон подпишет уже председатель парламента Грузии. Вот такая вот, расстановка, вот такая расстановка сил у нас сейчас в Грузии. Вот сегодня, завтра и после до принятия, ну то есть до рассмотрения во втором чтении на заседании этого российского законопроекта, ну будут перманентные, так сказать, протестные выступления. А уже тот день, когда уже будет слушание во втором чтении. То це буде вже масове, як говорится, виступлення всього народу, особливо ті маложі, яка фактично на високому драйві, і я думаю, що не добуче, щоб цей закон во втором чтении був принят. А ви сказали, вот, дуже важлива інформація про те, що ви аналізували два цих закони грузинський да. і російський, знайшли там п'ять пунктів абсолютно. Шеть. А шість шість, а які саме чого вони стосуються, тому що знаєте, коли ми просто говоримо про це, і що це про російський закон, що там зближені з Росією, це ну таке собі, якби щось ефемерне. Але коли є чітко визначені по пунктах, що саме однаково, і як вони будуть обмежувати там свободу змі, свободу громадських організацій, от що саме схоже. Ну, самое сложное, во-первых, то, что, так сказать, вводится опять так называемый новый термин а -а «агент внешнего влияния». То есть в этом российском законе, путинском законе тоже прописано в статье 2, и тоже в втором статье тоже, так сказать, написано о таком же, так сказать, влиянии извне. Это во-первых. Во-вторых, там вообще, так сказать, конкретно определены, против кого этот закон, этот закон будет направлен. Там представители СМИ, там неправительственного сектора, там аналитические центры и так далее и тому подобное. Что самое интересное, что и в том, и том, как говорится, создаются специальный так называемый реестр под эгидой, так сказать, Министерства юстиции. Ну, в России практически то же самое, так сказать, внедряется. И там уже, так сказать, они должны задекларировать свои доходы. И что самое главное, если это превышает, не превышает 20% от всех доходов, конкретных организаций. То есть, если значит, доходы из иностранных источников составляют больше, чем 20%, то этот закон должны уже применить прямо, так сказать, оперативно к конкретным, как говорится, акторам, к которым этот закон, как говорится, предписывает уже зарегистрироваться и каждым, каждый год фактически, так сказать, ну, выставлять свои, как говорится, на расходные листы на рассмотрение спецслужб страны, потому что фактически, и что самое главное, что Министерство юстиции имеет, так сказать, право при всяких обвиняков, при всяких, так, сказать, всякого, так сказать, вещения, просто, так сказать, это, эти организации объявить иностранными, а иностранных, иностранного влияния, фактически против них даже возбудить, ну, фактически уголовное дело, и, и даже вот закрыть эти организации. Вот такой момент прослеживается и в том законе, и в этом законе. Ну, в отличие, маленькое отличие от того закона, есть же там, в российском законе там приписаны, как говорится, уже конкретные как и деяния, которые подботают по статье военный шпионаж. Вот пока что грузинские расшисли, до этого еще не дошли, но э, это фактически такой технический момент, потому что кто как Министерство юстиции зафиксирует, что были в одном реестре некоторые нарушения, и есть когда подозрения, то Министерство юстиции передает э, конкретное дело уже на рассмотрение службы государственной безопасности, ну, которая у нас является, как вы знаете, службой э, государственной контрразведки, и потом они уже, так сказать, возбуждают уголовное дело и занимаются уже в контексте оперативно-разведственной деятельности, уже блокирование этого, этой организации и выявление, как они, так сказать, могут Ізмішлять ну так сказати агентів иностранного влияния, навіть агентов агентів як спец... спецслужб із вні так, що такой расклад розклад в сьогоднішній день можна читати у нас грузі. Як жінки відреагували на скасування гендерних квот у політичних партіях, я знаю, що сьогодні навіть збирається такий жіночий марш, і чим загрожує те, що ну от. Теперь грузинский парламент будет полностью складываться из человеков. Ну, во-первых, ликвидация или ограни... уже есть, отмена огранич... ограничения, а отмена как гендерных во время, ну, так сказать, выборов, да, выборного периода, это является нарушением обязательств Грузии по европейским, так сказать, ценностям и вступления Грузии в Евросоюз. Это, во-первых, и что самое главное, это можно назвать купе, так сказать, какой пакет так сказать, законов, которые в том числе и в контексте, так сказать, иностранного закона о иностранном влиянии, в том числе, кстати, сейчас вы знаете, что да, еще одна интересная новость. Грузинский парламент принял очень интересный закон, по которому значит, некие компании, из общинных зон могут все значит, в грузии завести большой капитал и они освобождаются от всех пошлин и от всех так сказать э, растаможек и от всех так сказать э, э, других э, под, под, подогодных налогов то есть это очень интересный момент то есть это получается что не сдаете например... полностью писалось под Россию. Да, да да экономика уже, уже, mm -hmm. это закон фактически уже этот закон проект уже входит в силу то есть это получается, что некий российский олигарх, у которого там открыт офшорный шот или офшорный, так сказать, компании где-то там в Сейшельском островах, может абсолютно закрыть этот шот, перенести в Грузию, и здесь уже, так сказать, свои капиталы, свои, так сказать, денежные сбережения, здесь уже получил, так сказать, распространение на Грузию, и как раз отсюда потом уже есть угроза отмывания грязных денег. То есть это фактически, фактически ну, как говорится, тоже, так сказать, шаг в сторону Российской Федерации, потому что фактически это уже закон об олигархах. А кто имеет самых заметных и очень влиятельных олигархов, вы это знаете не лучше меня, не хуже меня. Это, естественно, Российская Федерация. Так что вот это уже пакет документов, можно прямо уже сказать, которые можно назвать антизападными пакетами и которые направлены против свертывания, то есть направлены, как говорится, против национальных интересов Грузии, потому что в Конституции Грузии статья 78 прямо, прямо подчеркивает, что грузинские власти и государственные структуры должны делать все, чтобы Грузия стала членом Евросоюза и НАТО, а купе с этими пакетами, ну, то есть пакет с этим пакетом этих документов, да, и эти законодательства, ну, законодательных актов, да, уже получается, что мы уже чертываем свою внешнеполитическую политическую ориентацию со стороны Запада в сторону евразийского пространства. Знаєте, ми тут намагаємося зрозуміти, що це взагалі було. Навіщо це було робити зараз? Чому це не можна було зробити після виборів? Спокійно собі виграти вибори ага. а, і а, спокійно лавіювати, знаєте, між і Євросоюзом, і Росією. Ага. У них до цього виходило Ці, цілий рік. Це виходило а, успішно. Ні, тут просто а, бомбанули цей законопроект, людей а, вивели на вулиці, і, і просто ага. нам звідси з України ну не зрозуміло, навіщо це було зроблено, і навіть зараз читаючи там пабліки радикалів, проросійських радикалів. От, наприклад, є у вас таке двіження, цей рух альт да, да, з цим лідером Коки Моргошії. І він навіть говорить, що да, хорошо, що там прийняли, але не зрозуміло для чого це було зараз. Для чого вже, ну скажіть уже людям, що ви не хочете в Євросоюз, скажіть уже прямо, uh -huh. що ви об'єднуєтесь з Росією і там обіймаєтесь. и так далее, то есть, даже уже, ну, праворадикальные пророссийские там лидеры не понимают, что стало да, и почему это сталось. Как вы это себе объясняете? Я думаю, я должен сказать, что даже вот те радикальные пророссийские силы и часть, к сожалению, грузинского населения, даже они не поддерживают принятие это, этого законопроекта. Это такой курьезный случай, можно сказать, потому что несколько днями до этого грузинские расисты фактически аннулировали эту партию. Но это, и это единственный, я бы сказал, позитивный момент, на что решились грузинские расисты. И это, я бы сказал, хорошая так сказать, новость в каком-то смысле, что одним, так сказать, расистским партии стало меньше, и даже они озоблились на правящую партию и даже не уводят своих сторонников в защиту этого законопроекта. Это тоже хороший вариант в каком-то смысле, а, и с другой стороны, ну, они поторопятся, потому что а, а, правящая партия не уверена, что они победят на этих выборах. То есть победят тем в контексте того, что получат конституционное большинство, как у Лукашенко. То есть в свое время неформальный лидер этой партии Бизнай и даже, так сказать, лидер сейчас премьер-министра Иракли, Иракли прямо заявили, что их главная цель, стратегическая цель получить во время выборов конституционное большинство, то есть 100 мест и 150, то есть 100 мест в парламенте, то есть которые гарантируют конституционное большинство, изменения в конституции и так далее. Но а преддверии, так сказать, на преддверии начала парламентской кампании, да, они, скорее всего, получили социологические опросы, что они максимум могут получить только 30%. И из, из учитывая, так сказать, административные ресурсы, учитывая, так сказать, уровень фальсификации, учитывая угрозы так, со стороны, так сказать, криминальных, так сказать, политизированных криминальных структур, которые могут мобилизировать так называемые уличные, так сказать, уличных криминалов, чтобы они запугали, как говорится, в регионах своих, так сказать, сподвижников и так далее. Да? и э, я думаю что расчет был то, то расчет был в таком контексте что просто ограничить значит возможность получения из запада тем неправительственным организациям которые должны были участвовать в мониторинге э, кампании во время выборов, чтобы ограничить западное участие в наблюдательских надо сказать процессах, чтобы как говорится более э, с, легкой, с легкой руки сфальсифицировать выборы в пользу, вот этого сценария. Вот вся история. Тоді в мене останнє питання, і воно доволі радикальне, тому що у нас мало часу. Так, хочу поставити його. Чи можуть грузини не розходитись? Ну, Тобто, це ж просто воно так сприймається, знаєте, особливо нами. Зараз я з такої високочолої позиції, з такою вчительської позиції, так, як треба робити революцію, але все ж таки воно не сприймається серйозно, що вийшли, попротестували, пішли додому розійшлися. Сьогодні знову і так далі. Я розумію, що будуть адміністративні правопорушення, я розумію, що це вже є порушенням закону. Але інакше як? Ну то чи можете ви не розходитись? А, да, ну, логіка Грузія немножко відрічається, а от других, так сказати, може бути, так сказати, стран, особливо Україна. Тут, знаєте, своя така політична специфіка. Во-первых, самый интересный момент, что Кроме, так сказать, этих, так сказать, парламентариев и самой, так сказать, приверженцев этих партии, никто этот закон не поддерживает, даже, даже, так сказать, сподвижники этой партии. То есть я вот в социальных сетях даже не видел, чтобы кто-нибудь, например, выступил, так сказать, таким, я бы сказал, кроме ботов и кроме, так сказать, титушек, да, которые там, не знаю, даже скрывают свое имя и фамилию. Так что здесь необходимость того, что в течение 24 часов сблокировать здание парламента нет смысла. Есть смысл как бы, вот так провести перманентные, я бы сказал, такие протестные шествия, протестно, так сказать, митинги, чтобы показать, что где сила, где сила, настоящая сила находится, у кого то сила находится, во-первых, а уже когда дойдет дело до, например, серьезных шагов, например, Рассмотрение этого законопроекта во втором чтении, вот тогда, естественно, надо уже, так сказать, принять соответствующие меры, и такие меры будут приняты. Так это было в прошлом году. В прошлом году, когда дело дошло до второго, так сказать, чтения, вот тогда уже, так сказать, парламент был заблокирован в течение, так сказать, 24 часов. И это сработало очень мощно. Вахтанг Майсая, політолог із Грузії, розповів, чи переросте грузинський протест у щось більше і наскільки схожий грузинський закон про іноагентів з російським розмову вела Ірина Сампан.